Каждый раз, когда сюда иду, думаю, на черта бы тебе надо. <свят> да, я серьезно говорю, уже с дома выхожу, жена говорит, ну, хочет сегодня ничего не говорить, но как не крутись, она, блин, как говно придай коснется. Вчера утром стоим контратенком возле базы. Подходит предприниматель, который обух счет на мире, я не знаю, говорят, далек там страшно. Говорит, пришел, давай ДНК, дав телефон, что до пятницы убрал или голову убирает. Я набираю Давиденко. Конкретно на мы стоим. Давиденко говорит, зачем нашел на кого наехать, на обувную, что это самое. А он криком. А он что хочет, что сегодня его сняли? То и криком пошел дальше. Ну я Давиденко объяснив все таблицами его, что пришел в рот, то и сказал. Я и не жалею. Через пять минут я звонил Артуру. Оказалось, уже Давиденко там, и говорит, как это так? Макарчан просит ларек снять. Мы сняли, я не знаю, какой ларек они сняли, то ларек, который я просил, специально утром фотографировал. Артур, только что тебе показал. Уже три месяца возле 100 метров от базы ставили контейнер, вот Сергей Алексеевич. И прошу, шел, никто туда ближе не подходит. А Давиденко мне услугу делал, Сна я не знаю чего. У меня ни одного ларька в городе нету. Ничьих интересов это самое. Но у меня есть просьба. Такого плана, что закончить это мафию, это реальная мафия. Скажу почему. Идет Давиденко, проблему создает. А другой идет, эту проблему решает. Знаете почему, да? Что его не трогали. Это реально, это факты есть. Люди вот, воска, 10 ларьков сняли. Есть приказ в прокуратуре, что это незаконно. Ребята, давайте снимем нашу моноторию. Кого надо, давайте продолжим. Или снимем их вообще. А то получается одни белые, одни черные. Ну сколько это можно, понимаете? Но скажите, давайте сегодня в порядке день этот вопрос поставим МАФа. И по, по его участь вперед. Ну не решаем. Два месяца назад мы с вами, Сергей Олегович, были три. На славу отвечаем. Обещали предпринимателям, что этим вопросом будем решать. Ну и решили мы? Ничего. Областная комиссия уже создана, э, зам главы администрации. Вот здесь все есть у меня, написано. Коваль занимается. То же самое пишут. Только все пишут, а никто ничего не хочет делать. Потому что хлебный, наверное, очень. И есть еще одно предложение. если можно это делать в комитет внутри Республикома, что чиновников принимать не по партийным, а по специальности, что можно потом было их иметь как хочешь. Вот так. Это вам. Сергей Дякую. Я не совсем сразу. Ну если вы не знаете, я не знаю, то кто это знает? Ну кого задать? Видишь голова. У меня пропозиция тогда такая.

Мискарата незаконна.